У каждой хозяйки есть свои хитрости, у меня в том числе, но я с радостью делюсь ими с вами. И вот одна из таких хитростей. Я часто смешиваю стиральный порошок с сахаром. Сахар не портит детали стиральной машинки и стиральную машинку в целом, а для стирки просто незаменим. А для чего и в каких пропорциях я рассказываю подробно в своем телеграм-канале. Ссылка в закрепленном комментарии. Переходите, смотрите, подписывайтесь. Всем пока!